Здравствуйте, дорогие друзья. Среда, 13 ноября 2024 года. Несмотря на то, что я почему-то вчера объявил, что наступил январь, действительно бывают такие оговорки, что верно отметили наши некоторые зрители. Но главное не это. Главное, что в 10 часов утра по башкортостанскому времени на своем месте программа «Аспекты Республики» на канале «Аспекты Башкортостан». И на своем месте ее ведущие, а сегодня это Женя Коноплин. И Руслан Валиев. Доброе утро, дорогие друзья. Доброе утро. Присоединяйтесь к нашему нескучному и содержательному, не побоюсь этого слова, диалогу. Для этого есть к вашим услугам чат YouTube-трансляции. В нем можно задавать вопросы, общаться между собой, комментировать услышанное, делать все, что душе угодно, но при этом сохраняя принципы взаимоуважения и культурного общения. У нас здесь пространство без цензуры, но с сохранением тех самых морально-этических норм, без которых вообще любой диалог, как правило, невозможен. Сегодня у нас в программе, помимо утренней программы «Аспекты Республики», еще и «Аспекты мнений». Они вышли, имею в виду «Аспекты мнений» на оперативный простор, если хотите, и выходит по расписанию. А правозащитница Альмира Жукова будет гостьей программы в 12:30 по уфимскому времени. Ну а пока мы перейдем к содержательной части сегодняшней программы. Да. Начинаем мы с простого, но важного. А именно с того, что у нас происходит вокруг взаимоотношений уфимских властей и той небольшой прослойки жителей Уфы, которых можно назвать активными гражданами. Только одни слушания кончились, начались другие, пишет издание Уфа-1 в своем заголовке, имея в виду, что в Сипайлово хотят начать еще одну стройку, на этот раз у реки Уфы. Я напомню, что мы несколько раз уже, в том числе вчера, говорили о планах построить 3 35-этажные свечки на спуске в Сипайлово, в самом низу улицы Сипайловской, скажем, да, на пересечении с Бигбая вместо гаражного кооператива. И вот, отродясь, такого не было. И вот опять, как говаривал Виктор Степанович, в Уфе проходят общественные слушания по строительству туристической базы в Сипайлово, пишет Уфа-1, ссылаясь на сайт администрации Уфы. Итоги подведут уже 8 декабря. По данным кадастровой карты, следует, что база отдыха расположится между Сипайловскими карьерами на левом берегу реки Уфы. Это севернее восточного выезда. То есть между восточным выездом, грубо говоря, и Сипайлово. То есть напрямую говорить, что это будет в микрорайоне, собственно, не совсем правильно. Скорее в районе остановки и деревни Тужиловка. Я так делаю вывод, потому что карьеры находятся примерно в этой зоне. Фотографии тут приведены. Власти сообщили, что участники общественных обсуждений могут представлять свои предложения и замечания с 15 ноября до 28 ноября. Здесь, в общем, время есть, поэтому все должно быть нормально. При этом «Коммерсант» сообщает, что участок в 4 гектара планируют отдать компании «Трехозерье». Наверное, так правильно будет сказать. В перспективе здесь будет место для туристов и отдыха. База отдыха предусматривает модульные апартаменты, точки общепита, бани и пляжи. Сейчас этот участок относится к рекреационной зоне. Компания «Трехозерье» зарегистрирована всего лишь в мае 2023 года, и директором является некая Гульнара Латыпова. Тут данные о том, кто являются акционерами, все это есть. Но главное, наверное, не это. А главное то, что все-таки какая-то стройка будет. И просьба тем, кого эта территория может волновать, обратить на это внимание. Ну, давай так, мне интересно было посмотреть на то, как вот эти все предложения, они сбрасываются, что это из себя представляет. У меня по некоторым комментариям сложилось впечатление, как будто бы часть вообще не живые люди,
Потому что помнишь вот эти мемы, когда Грудинин в выборах участвовал, и бесконечные комментарии о том, что я на выборы никогда не ходил, но Грудинин — кандидат от народа. И вот это вот везде было, во всех комментариях. Говорили, что это был наброс, собственно, Грудинина, но фиг знает. А И вот может, и тут то же кремлевских ботов. самое. Мгм. И вот тут то же самое, то, что ты смотришь, и там, эх, наконец-то бы построили бы для молодых семей 3 огромные свечки. Прям жду не дождусь. И думаешь, ну, рядовой гражданин, когда напишет, что он ждет, не дождется, где-то какие-то 3 свечки. В общем, мне кажется, людям пофиг должно быть. А тут вот какие-то такие комментарии странные были, я заметил. Вот. Ну, а, Мгм. конечно, активными гражданами можно и нас назвать, потому что, ну, я наблюдал где-то 3-4 СМИ постоянно трубили о том, что вот, идите, напишите, там, проголосуйте, сделайте какой-то гражданский, наконец-то, жест. Ну, я знаю людей непосредственно, кто этим занимается, и мы на связи, ВКонтакте, как говорится, и они, мягко говоря, благодарны за то, что вот мы эту тему подсвечиваем, и считают, что, возможно, кто-то все-таки присоединяется вот к этому, пусть не громкому, но довольно-таки уверенному в себе, скажем, хору из активных горожан, которые все-таки хотят свое мнение высказывать. Вот. А мы тоже, кстати, ведь ты верно замечаешь, активные граждане свое мнение высказываем, хоть и не всегда это мнение доходит до написания каких-то там отзывов, жалоб и прочее. Все-таки наша задача немножко другая. И вот, кстати, в продолжение темы хочу еще одну новость взять по поводу Сипайлова и строительства. Тот же «Коммерсант» пишет, что на месте гипермаркета «Карусель», который закрыт с 2021 года и находился, ну и здание до сих пор находится на месте когда-то существовавшего вещевого рынка Сипайлова. Ну а в последние годы на этом месте, где была «Карусель», и стоит здание «Карусели», был автомобильный рынок, точнее рынок автозапчастей. Ну а как в последние годы? В нулевые годы скорее. И вот там появится новый объект. Как вы думаете, какой? Как ты думаешь, какой? Так, собственно, Ну что строят обычно в Уфе? свечку. Ну, жилой комплекс в данном 700 это случае. Непонятно. Тут написано, что общая площадь сносимых объектов 9,3 тысячи квадратных метров. Как же непонятно? Все понятно. А площадь квартир будет 62 тысячи квадратных метров. То есть, не знаю, ну, в 6 раз больше, чем площадь гипермаркета. Минимальная высота жилых домов 19. Минимальная высота, я подчеркиваю. Максимальная 32 этажа. Вместе с жильем планируется построить автостоянки, трансформаторные подстанции и общественное здание с художественной школой и фитнесом. Ну надо же. А также должен быть реконструирован строительный магазин «Сатурн». По мнению авторов документа, для обслуживания населения необходимы всего 124 места в детских садах и 330 мест в школах. Потребность в детсадах планируется удовлетворить за счет размещения встроенного в жилой дом дошкольного учреждения, а в школах за счет имеющихся школ 37 и 38, а также татарской гимназии 84. Довольно-таки переполненные уфимские школы. Здесь я тоже говорю сознанием дела, поскольку родственники, вот в частности в татарской гимназии, учились до последнего времени. Ну, что тут скажешь? Вот столько лет этот участок земли был так или иначе связан с торговлей. Прекрасно помнят люди постарше рынок Сипайловский. Ну, наше поколение, мое точно помнит, как мы в лютый мороз, стоя на картонке, мерили что-то за ширмой. Дальше там что-то было вроде вот автозапчастей. И так или иначе «Карусель» появилась. Ну, ладно. Менеджмент компании X5 Retail Group не справился с конкуренцией. С Океем, видимо, там, или с чем еще. И «Карусель» приказала долго жить. И вот почему бы там что-то новое для людей не сделать? Нет, надо построить дома. Причем не абы какие, а выше, чем даже строили в последние годы, опять же. Я не устаю повторять, что высотками для Уфы всегда считались 25-этажки. Ну, это прямо уже было круто. Или даже 20-этажки, да, вспомните проспект Октября, железнодорожная больница. А тут уже все, меньше 30 мы даже не загадываем. Только 32-35. Ну, вообще, ну в какие это ворота лезет, друзья. А те, кто покупают эти квартиры, ради инвестиций покупателей, я понимаю, как бы они могут сдавать, им там не жить. Ну, а те, кто покупают для собственного жилья, вы просто сходите в гости в эти самые высотки, 2-3 раза поднимитесь вверх-вниз,
вниз в часы пик. Удостоверьтесь в том, что только зайти в дом вам нужно будет 10-15 минут потратить. Лишний раз не выйдешь на улицу даже за хлебом, извините, потому что подумаешь, а надо ли мне тратить полчаса только на дорогу до входной двери, до подъезда, а еще там сколько-то идти надо будет. Я уже молчу про автомобили, пробки и так далее, и так далее. В общем, высотки в нормальном цивилизованном мире это прерогатива так называемых сити, центральных частей городов на небольшом участке земли, где располагаются гостиницы, офисы и другие общественно значимые места. Ну, в каком-то количестве апартаменты, окей. Но апартаменты это не квартиры. Это жилье, которое жильем в юридическом смысле не является. Вот так нормальный мир развивается. Кстати, вот во всей Германии высотки есть, ну где? Ну, во Франкфурте на Майне, и то там их штук 10, не больше. В деловой части это экономический центр Евросоюза, там банки располагаются. И это можно как-то понять, ну и даже, может быть, ради престижа они это сделали когда-то. Но в других городах нет небоскребов. У меня нет ни одной высотки в городе, да. Вот. В Берлине тоже их нет. Ну, я не знаю, там этажей 18 вон есть пару зданий на Александрплац. И то как бы есть к ним вопросы, я так понимаю, у горожан, а зачем построили и так далее. В общем, Уфа этим самым пытается стать кем, я не знаю, Манхэттеном, что ли? Астаной. Ну, Астаной. Вот Астана, кстати, мы с тобой тоже... жили в ужасном, как это название было? Нет, я не помню. Камшат, что ли, имеешь в виду? Камшат, да, что-то такое. Где посреди леса, где косули бегают, и на них казахи ездят еще охотиться, там метров в 600 стоит посреди такой живописной степи. Степи, не леса, конечно. Откуда лес? Да, прекрасно. Слушай, я отвлекся на секунду. Тут наш постоянный комментатор с никнеймом Network пишет: «Здравствуйте, Руслан Евгений. Брату двоюродному пришла повестка. Выезд закрыт из РФ. Непонятно, что делать. С ноября же реестр повесток заработал. Он сам против войны, говорит, сейчас на другую квартиру переедет». А я прям максимально прошу зайти в телеграм-канал, написать что-нибудь в комментарии, типа «Женя, привет», потому что есть у нас контакты, собственно, в движении сознательных отказников, и все поможем обязательно, что можем, сделаем. Я думаю, что какие-то меры принять можно. Я сам с этим не сталкивался, потому что я, как говорят, лучше перебздеть, чем недобздеть. Поэтому я уже в конце сентября был в Астане. Поэтому давайте поможем. Я имею в виду в конце сентября 2022 года. Ну, конечно, я думаю, люди поняли. Во-первых, действительно поможем, чем можем. Во-вторых, спасибо за информацию. Это очень важный показатель. Действительно, по поводу этих самых повесток электронных, ну, как бы мы предполагали, следили за этим, и вот, пожалуйста, живое доказательство. Вопрос в том, что как бы действительно, ну, о чем люди думали, ну ладно, как говорится, может быть, и не предполагали. То есть не каждый может оценить, насколько он рискует лично оказаться в списке, скажем так, получателей этого письма счастья. В общем, спасибо. Спасибо так или иначе, Network. Пусть к нам обратится сам или через вас. Вот. А если говорить про продолжение нашей темы, вот Ирина Нурбаева писала: на месте карьеров рядом сады. Люди с детьми летом ходят купаться, рыбачить. Дорога там, конечно, ужасная, но можно пройти. Плавают на лодках. В прошлом году там был платный пляж. Это вот по поводу строительства зоны отдыха в районе Сипайлова, то, с чего мы начинали. Интересная информация. То есть места, в общем, доступные для тех, кто желает, хоть и дороги плохие. Я, кстати, не знал. В общем, это же тот берег, получается, противоположный, где сады. Ну, надо полагать, если уж там сады, то люди, наверное, ходят. Так, в общем, поняли. Ладно, дальше идем по нашей повестке. Да, и мне... Давай, Жень. Давай про, собственно, парк лесоводов. Вот, да, твоя тема, рассказывай. Ага. В Уфимском парке лесоводов качели сломали ребенку челюсть. Мальчика ждет долгое восстановление. Ужасное видео. Спасибо, что заблюрено. Уфимские паблики распространили видео с мальчиком с проломленной челюстью. По данным телеграм-канала, инцидент случился
Не, мать пострадавшего 6-летнего ребенка утверждает, что на малыша упали качели, ему в лицо летело бревно. Так, ну, собственно, Минздраве уточнили подробности. Мгм. Да. Ну, Ну, в здесь, общем, из того, что я сейчас вспомню, что очень большая новость зачем-то. В администрации сообщили, что на территории вот так, этого, после окончания первой помощи медицины. Так, это все плохо. Дайте одну секунду. Мне, пожалуйста, позвольте, потому что я открою свою новость, где все великолепно написано и правильно. Лесовода. что ты имеешь в виду? Да, вот, Да, комментарий давай. от администрации Советского района. На данный момент территория в эксплуатацию не сдана, детскую площадку по-прежнему посещать запрещено. Как и ранее, периметр детской площадки огражден сигнальной лентой. На игровом оборудовании размещены таблички о запрете их использования. Добавим, что на разных участках территории установлены информационные щиты и так далее и тому подобное. Однако, если мы обратим внимание на это замечательное видео, то увидим там огромное количество детей, которые, собственно, там играют. И когда наших людей останавливало то, что какой-то там сигнальной лентой что-то ограждено или стоит табличка «не купаться», например, да, как у нас в целом люди такое обходят стороной или Мгм. вешают белье на нее. Поэтому я думаю, что, конечно, этого маловато, ребенку здоровья. Вот, собственно, ремонтные работы в парке лесоводов, они у нас задерживаются. Вот, поэтому я, насколько Хотя, понимаю, я даже правильно помню, обещали сдать в этом сезоне, да? То есть до зимы еще, 15 если правильно. ноября должны были они быть, собственно, сданы, но что-то пошло не так, как обычно. Мгм. Ну, можно предположить, что именно пошло не так. В любом случае, касательно вот этой вот трагедии, можно сказать, ну, ладно, происшествия, все-таки никто не погиб, но действительно мальчик пострадал. Ты верно заметил по поводу сигнальных лент, они обычно наших сограждан не останавливают, но формально в данном случае мэрия может быть спокойна, потому что действительно в эксплуатацию объект не был сдан, и, соответственно, мэрия ответственности нести не будет. Но вот чисто моральную, мне кажется, нести она должна, потому что сигнальных лент недостаточно. Если вы не убедились в безопасности там, детской площадки, аттракциона и так далее, и не готовы утверждать, что она запущена в эксплуатацию, вы должны исключить возможность пользования этим объектом. Не просто ленточку протянуть, а вот реально сделать объект недоступным. Вот что должно быть сделано. И это касается не только зон отдыха, развлечений, это вообще любых строительных зон касается. То есть если не сдано, если никто не несет ответственность за безопасность граждан, значит граждане не должны туда иметь доступ. Должно быть защита от дурака, если хотите, должна существовать. Вот. В данном случае никого не хочется обидеть, но ребенок это в этом смысле дурак, уж простите, да, потому что не несет Но ответственность. ребенок маленький, я думаю, что он был с родителями, возможно. Ну, а родители недалеко уходят часто, к сожалению, от Да. собственных детей. Тоже А вот надо ты как понимать. считаешь, кто после того, как упало бревно на ребенка, заинтересовался этой темой? Ага, У я думаю, нас что есть Александр в Уфе Иванович. супергерой, который всегда заинтересовывается. Это просто, мне кажется, это уже журналистский штамп. Если раньше это было действительно часто, что человек с лупой смотрел в монитор и действительно мог время от времени чем-то заинтересоваться, то это, мне кажется, уже бред. Ситуацией заинтересовался глава Следственного комитета России Александр Бастрыкин. Вот, очень любят они Потрясающе. вставить в каждую новость о том, что Александр Бастрыкин уже заинтересовался лично, как будто бы. Вот, Ой, но в его годы интересоваться бы сбором грибов, да, я не знаю, там, починкой каких-нибудь примусов на даче. На пенсию надо человеку, а он интересуется каждым чихом в каждом российском регионе. Ведь наверняка в других субъектах то же самое. Бастрыкин каждый день интересуется какими-то происшествиями. Они хотя бы, постеснялись бы, что ли, я не знаю. Но есть же всему предел. Я понимаю, ты интересуешься каким-нибудь пожаром в зимней вишне. Не просто интересуешься, а выезжаешь даже на место. Но когда происходит ЧП, такого масштаба, что действительно даже до тебя информация дойти не может. Это же бред, это же невозможно уже.
Это то же самое, ну, как бы, как и вся остальная пропаганда, разумеется, да, люди особо не вникают и хавают, как говорится, все как есть. Но если хоть немножечко присмотреться, ну, очевидно, что это бред. Не знаю, может, ошибаюсь, поправьте меня, если не так. Да, Вот. это иджизм натуральный с твоей стороны. Конечно, Бастрыкин, он просто молод душой, поэтому его много А, сил, и он следит за каждым ребенком. Уж простите, нет. Если у нас деды в руководстве страны, то они деды и есть, при всем уважении к пожилому возрасту и к старости. Мы такое Кстати, давай проходили. так, что вообще мы с тобой много раз выкладывали статистику, что Башкортостан на первом месте находится по обращениям к Бастрыкину, поэтому я думаю, что нашим регионам, возможно, он сразу такой, ага, вот это мне на стол, пожалуйста, про Башкортостан. Ну, Да. как вариант, как вариант. Тем временем еще одна продажа. У нас прям сегодня блок, можно сказать, на эту тему. Санаторий у одного из красивейших озер Башкирии выставили на продажу за 87 миллионов рублей. Речь о санатории Талкас. Надо сказать, отдыхая на Талкасе, я не помню, где бы то ни было, на каком бы то ни было берегу там санаторий. Но, возможно, есть в дальнем, скажем, конце. Я так сейчас рассуждаю вслух. Окей, тут что интересно. Целый санаторий, тут целый комплекс зданий перечисляется. Значит, 113 пунктов там медоборудования и кухонного оборудования. Значит, 15 спальных и жилых корпусов, 6 домиков, 2 бани, столовая, магазин, котельная и гаражи. И все это за 87 миллионов рублей всего лишь несчастных. И кто-то скажет, ну, наверное, старье древнее. Так нет, санаторий создали при Рахимове, и, скорее всего, он лично и открывал его, учитывая эпоху, 2005 год, дата открытия. И на фотографиях видно, что вот архитектура такая, середина нулевых, красные пластиковые окна там, вот это вот все. Ну и относительно все-таки свежий ремонт, относительно. И вот эта цена. Что пошло не так, прям интересно. То есть менеджмент был не тот, отдыхающих не хватало. Хотя у нас, если взять данные по санаториям в Башкортостане, зачастую и цены высокие, и купить невозможно эти путевки легко на любую дату, потому что спрос довольно высокий, ну реально высокий. Люди ездят из других субъектов, сейчас так особенно ездят. И как бы санатории, я уж не знаю там насчет высоких прибылей, но деньги гребут так или иначе за счет этих самых высоких цен. Мы, конечно, помним историю с Янгантау, там скандалы были с руководством, то ли приватизируют, то ли нет. В общем, темный лес на самом деле, вся их бухгалтерия. Но то, что вот здесь продается санаторий, и данных при этом нет о том, как он себя чувствует, меня, мягко говоря, удивило. В общем, у кого лишние 87 миллионов, покупайте, потому что, ну, мягко говоря, цена, мне кажется, очень привлекательной. Опять же, мы можем перейти к, наверное, одной из важнейших новостей вчерашних. Это то, что наконец освобожден у нас Рустем Малюков от отбывания наказания. Собственно, Пермский краевой суд освободил осужденного уфимского активиста Рустема Малюкова от отбывания наказания в связи с тяжелым заболеванием. Малюков в суде не присутствовал, так как находился на гемодиализе. Его родственники и адвокат ходатайствовали об отложении заседания, а также просили привлечь к участию медиков от колонии и больницы. А с конца 2023 года Малюков просил суды различных инстанций освободить его от отбывания наказания в связи с тяжелым заболеванием. Ну, собственно, адвокаты по понятным причинам апеллировали к соответствующему постановлению, один из пунктов которого относит его болезнь к перечню заболеваний, препятствующим отбыванию наказания. Малюков пенсионер по инвалидности первой группы, 3 раза в неделю ему необходимо проходить многочасовые процедуры гемодиализа. Собственно, несмотря на то, что просьбу поддерживали администрация Уфимского СИЗО и Пермской К-29, он почему-то отказывали раз за разом Малюкову, собственно. Да, предыдущий суд отказал.
Ой, ну, кстати, вот это очень важная история. Во-первых, я очень рад, что Рустем все-таки на свободе. Освободить немедленно судья постановила в краевом суде. Опять же, честь и хвала конкретному судье. Не знаю, опять же, было ли тут задействовано телефонное право, или судья на свой страх и риск посмотрела на документы и поняла, что это какой-то ужас, и нужно с этим заканчивать из гуманитарных соображений. Так или иначе, судья молодец. И это очень важно, кстати, сейчас, вот, потому что мы еще про судей сегодня поговорим. Вот. И тут я лишь напомню, кто, может быть, забыл, Рустем Мулюков вообще человек совершенно случайный, оказавшийся за решеткой, в том смысле, что вот я опять же сейчас делюсь собственным убеждением. Он был привлечен к ответственности лишь для того, чтобы усилить тяжесть статей и формулировки обвинения в отношении Лилии Чанышевой, бывшего координатора штаба Алексея Навального в Уфе, которая вместе с ним была осуждена, но она за организацию экстремистского сообщества, а он как бы за участие. При том, что ему вменили, опять же, надо смотреть на детали, ему вменили участие в митинге, который состоялся в Уфе 12 июня 2017 года. Митинг был согласован. Он проходил на площади перед ДК химиков. Полиция этот митинг охраняла. Это, кстати, был последний вообще согласованный митинг сторонников Навального в Уфе. А в Уфе их было несколько, кстати, в отличие от некоторых других городов России. Администрация Хамитова Рустема Закиевича, она в этом смысле была более вменяемой и адекватной. И вот Мулюков на этом митинге выступал. Никто его за это не дергал, не привлекал, со сцены силком не стаскивал, да, потому что, опять же, митинг был законный, и люди высказывали свою точку зрения. И вот за эти старые слова человека, который не имел никакого отношения к штабу Навального в Уфе, за уши притянули и отправили за решетку, несмотря на его тяжелое заболевание. Но вот если у кого-то возникают сомнения о том, как устроена правоохранительная система, насколько в ней остались элементы справедливости, вот, пожалуйста, одного этого примера достаточно, чтобы сделать... Вот, пожалуйста, позвоните Зульфие Гайсине. Возможно, она расскажет, как сама была на этом митинге и что сейчас происходит. Ныне председатель Совета по правам человека при главе Башкортостана, совета, который только и занят тем, судя по всему, что помогает нашим ребятам. Ну, вы понимаете, да, формулировку? Каким ребятам и где находящимся. Нет, Хотя как же, помогает ли на самом деле? Это вопрос. А? Что? Она еще периодически играет на фортепиано, когда какие-то обвинения в ее адрес летят. Вот меня что прям сильно бесит в этой новости, это у нее публикация просто была в телеграм-канале соответствующая. Мне не нравится, что когда мы обсуждаем плохих судей, да, например, там, как с нашей будущей новостью про ту самую педиатра Буянову, то при нее куча канвы, при нее куча постов, какая она сволочь, какая она повышение получила и так далее. А про судью активиста Мулюкова практически ничего нету. Про саму эту новость я в СМИ видел гораздо меньше, чем про Буянову. Я понимаю, что это так не продается в СМИ, как вот эта новость, например. Позитивные новости вообще не продаются. У меня был случай, как одна моя очень близкая знакомая, так скажем, она в свое время получила задание от СМИ, господи, что это было? Какие-то там важные истории или что-то такое, какое-то такое СМИ. Какой-нибудь иноагент, короче говоря, так? Да, очередной. Они попросили ее съездить на похороны в Стерлитамак сына одного из куштаусских, очень таких старых, мудрых дедов. Вот. Да. Федора Кузьменко, я помню, конечно, так. Да. И она поехала, получается, а там дед, собственно, он, несмотря на то, что достаточно был оппозиционно настроен, но там не сказал того, чего они хотели услышать. Он не сказал твари там и так далее. Он сказал, что вот там, ну то есть что-то... Защищали родину и так далее. Или молчал. По-моему, даже молчал, его родственники там начали вот это все там гойда, не гойда. И, собственно, никто не взял этот сюжет, потому что типа нам такое не надо, пожалуйста, давайте принесите нам, где... вот какая-нибудь такая канва. Вот это интересно, а другое неинтересно. И, собственно, ну, мне кажется, что этой новости, на самом деле, минимум внимания. А таких судей мы не поощряем на подобные действия.
Вот. А надо, согласен. Но опять же, в наших с тобой силах. Понятно, что если кто-то не написал, то мы можем это сделать. А вообще в федеральных, так сказать, федеральных независимых СМИ история с Мулюковым, по-моему, даже и не замечена была. Я не видел новостей нигде, вот кроме нас, грубо говоря, и еще пара изданий, которые отвечают за Урало-Поволжский регион. Если ошибаюсь, опять же, меня можно поправить. Но действительно про Мулюкова стоило бы написать многим. Потому что это хотя бы потому, что его дело напрямую и тесно переплетено и связано с делом Лилии Чанышевой. И этим самым как бы некая точка поставлена в процессе освобождения этих несправедливо и незаконно, если хотите, осужденных людей. Вот. А вообще твое мнение в данном случае правильно, я согласен. Но мы перейдем к критике судьи, которая вынесла решение по приговору врача-педиатра из Подмосковья Надежды Буяновой. Опять же, тема не башкортостанская, но мне кажется, решение вчерашнего суда в Тушинском районном суде Москвы, оно как бы показательное, знаковое, рубежное, если хотите, когда мы переходим в новое качественное состояние. Ну, конечно же, качественное в смысле худшего качества состояния. Перешли мы в состояние, друзья мои, тогда, когда по доносу человека можно упечь на 5,5 лет, не имея на то никаких доказательств. То есть донос может быть совершенно выдуманным, высосанным из пальца, сочиненным, увиденным во сне, и этого суду может быть достаточно для того, чтобы вас упечь за фейки об армии, там, за оскорбление чувств, кого бы то ни было, на реальный срок. При этом неважно, сколько вам при этом лет. Женщина Надежда Буянова 68-летняя пенсионерка, даже по новым нормам с повышенным пенсионным возрастом. Решение вынесла судья Ольга Федина, вот как раз-таки к разговору о судье. И тут же пошли новости, что она теперь, оказывается, будет повышена на должность судьи Мосгорсуда. То есть по нашей аналогии, как будто бы она из Кировского райсуда Уфы перешла в Верховный суд Башкортостана. Значит, ну вот что тут скажешь? Могу сказать, что я искал данные биографии этой судьи, особо данных нет, как они это любят, все скрыто за 7 печатями. Есть лишь данные, что она работала до Тушинского райсуда мировым судьей, а еще до того была сотрудницей какого-то гарнизонного военного суда. Еще более закрытая и непонятная структура. Вообще, зачем она существует? В нормальном обществе быть не должно никаких военных судов, на мой взгляд. Любые дела должны рассматривать обычные суды. Вот. Если вдруг у вас кто-то спрашивает или вам не верят, друзья, о том, что же на самом деле происходит в стране, каков масштаб, или даже еще не масштаб, а качество репрессий, вот, пожалуйста, приводите в пример историю Надежды Буяновой, пенсионерки, которая по версии обвинения в приватном разговоре в медицинском кабинете поликлиники сказала сыну погибшего на войне, значит, контрактника, что тот был законной целью противоборствующей стороны. Сказала она это или не сказала, никто доказать не может. Она утверждает, что не говорила, конкретно такую фразу не использовала. Но мать 7-летнего ребенка в тот же день, когда эта встреча у них была, заявила о том, что, дескать, слова эти звучали, и эту тему подхватил в тот же день кто? Наш любимый герой, которого мы сегодня вспоминали, Бастрыкин. Александр Иванович Бастрыкин. И это все закончилось людоедским приговором. То есть ни условный срок, ни там 2 года даже, уж простите, а 5,5 лет дали женщине, просто, еще раз подчеркиваю, по доносу. Я не знаю, можно быть сторонником этой самой СВО, можно возмущаться словами, если они действительно были сказаны, что нельзя было никому, ни врачу, ни любому другому человеку так разговаривать с ребенком. Окей, можно возмущаться. Но, во-первых, нужно доказать, что это существовало, имело место быть это событие. Ну, а во-вторых, соразмерным образом нужно наказывать за это. Вот. Еще раз, любой человек может оказаться в тюрьме на 5,5 лет просто потому, что соседу покажется, что вы что-то не то сказали. Вот какая новая реальность. И она совершенно ничем не отличается от той, что была в 1937-1938 годах. Ну, интересно, конечно. Я не думаю, что прям... Ну, я даже не знаю, как это комментировать, потому что с одной стороны, конечно, если у нас все-таки тоталитаризм, о котором пишут все СМИ и оппозиционные политики с утра до ночи, то, конечно, говорить, что, извините, твой папа был законной целью ВСУ, ну, как бы,
а чё хотели, с другой стороны? Не, ну понятно, ну, Наверное, так, может быть, какие-то коллеги тоже участвовали в этих доносах, может быть. Может, они действительно себе что-то такое позволяют, ну, то есть лишнего в контексте времени, понятно, что не в контексте какой-то логики, ну, человеческой, но, конечно, тут если не хотите в Казахстан, то язык надо держать, конечно, очень-очень-очень глубоко где-то. Вот. ну вот Буяновой, конечно, стоило бы действительно сидеть на пенсии ну, как бы эмоции свои не высказывать. Ну, что поделаешь, ну, женщина, ну, искренняя, ну, пожилая, в конце концов, ну, действительно глубокий возраст. В советские годы в 68 лет были глубокие старухи, в платочке сидели на лавочке, если сидели еще. Ну, как бы это не возраст, когда человек можно его считать полностью адекватным. Вот, я не знаю, даже на это скидку надо делать, опять же, при всем уважении. Старость – это недаром вообще придумана пенсия, в конце концов, для людей, да, заслуженный отдых, есть такой термин, такое понятие. Вот как бы это касается не только чиновников, которых я выше раскритиковал за то, что они стариками работают, а это касается любого человека. И в данном случае это не критика, наверное, конечно, к Надежде Буяновой, да, это критика в адрес правоохранителей, которые должны были сделать скидку на то, что она в таком возрасте находится. Это смягчающее обстоятельство. Ранее несудимый человек, есть такое понятие. Хороший послужной список, хорошие характеристики. Как это все учла эта вот судья, нами вышеупомянутая? По-моему, она никак это не учла. Она просто проштамповала решение, которое посчитала правильным, чтобы абы как не вышло боком ей самой, судье, я имею в виду, конечно. Ой, в общем, давайте запомним. Некая Римма, почему вы не пригласите Лилию Чанышеву? Лилию Чанышеву приглашал я уже, куда только не приглашал. Она пока не может. Собственно, вчерашний пост ее можете прочитать. Она и 17-го на митинг не идет, хотя она его максимально поддержала, потому что у нее какие-то проблемы с загранпаспортом. Вот. И политической какой-то деятельностью, как вы видите, она не участвует. Это не ее не зовут. Это она сейчас просто приняла такое решение временно не участвовать в подобных историях. Поэтому давайте подождем. Есть инсайды небольшие, что Лилия Чанышева к нам вернется в качестве какого-то такого деятеля. Вот, и будет вместе с нами что-то хорошее, прекрасное, созидательное делать. Ну, я подтвержу, конечно, мы ее приглашали, я тоже лично этим занят был. Как бы, и если у нас человека нет в эфире, не значит, что мы его не звали, безусловно. Зовите Вот. как-нибудь в эфир Ростислава Мурзагулова, пишет нам Нетворк. Но это к Руслану, я с такими людьми не очень хочу общаться в целом. Здесь ты же не прав. Журналист должен общаться с кем угодно. Знаешь, вот во времена «Эхо Москвы» В качестве эфира просто так Ну, поболтать. конечно. Я всегда говорил, что 99 из 100 моих собеседников на «Эхе Москвы» в Уфе были мне так или иначе, ну пусть не неприятны, но, по крайней мере, я был не согласен с их позицией. Ну, а были откровенно неприятные товарищи. Ну, прежде всего, конечно, в среде чиновников, например. А уж в период коронавируса, сколько мы этих самых людей повидали. И никогда не забуду эфир с директором ГКЗ Башкортостана, этим артистом, с позволения сказать, и крупным латифундистом, как потом выяснилось, Вильданом Яруллиным. Ну, вот Нет, давай так, Руслан, слово. должен быть какой-то фильтр. Если Галин, например, известный деятель в узких кругах, говорит о том, что надо сбросить ядерную бомбу на Киев, то это... Или там на Вашингтон, куда он там эту бомбу хотел сбросить? Я понял. Нет, сейчас это присутствует. Сейчас мы уж, как говорится, совершенно в других реалиях. С нами не захотели цивилизованно работать. Мы поэтому будем совершенно по-своему подходить к вопросу о том, кого мы здесь хотим видеть или нет. Но во времена «Эхо» все-таки мы старались быть максимально широкого охвата и максимально объективными. Так вот, в этом смысле, мне кажется, Ростислав Мурзагулов не может быть таким человеком, которого нельзя выслушать как минимум, да? Вот. Важная новость следующая касательно тоталитарного режима. Значит, в Башкортостане директора школы оштрафовали, знаете за что? За хранение в библиотеке книги, которая называется «Запрятанная история татар». Илишевский райсуд республики признал директора школы номер 4 Верхнеяркеева Светлану Хакимову виновной в распространении экстремистских материалов. Ни много ни мало. И оштрафовал ее на 2000 рублей. Штраф, к счастью, символический.
Из дела следует, что в библиотеке школы хранилась книга автора Вахита Имамова «Запрятанная история татар. Национально-освободительная борьба татарского народа в XVI-XVIII веках за создание независимого государства». Книга выпущена издательством «КамАЗ» в 1994 году, собственно, в Набережных Челнах. Вполне себе официально напечатана. А в 2020 году ее внесли в федеральный список экстремистских материалов. То есть история татар, еще раз, да, внесена в список экстремистских материалов. Значит, книга переведена на 12 языков. Ее автор Вахит Имамов рассказывал, что в 19 году некий Решетский, человек по фамилии Решетский, обратился в Верховный суд Татарстана с иском о включении книги в список экстремистских. В экспертизе, которую предоставил истец, было указано, что запрятанная история татар содержит, цитата, «информацию, направленную на разжигание религиозной или межнациональной розни, а также призывы к отделению Татарстана от России». Ну, я полагаю, там просто была рассказана история о том, как войска Ивана Грозного захватывали Казань и какие там они бесчинства и жестокости творили. Но на сегодняшний день, как известно, это что? Правильно, это экстремизм. Нельзя знать собственную историю. Вот Хакимова, директор, она в суд не явилась, просила рассмотреть дело в отсутствие. Директор, точнее суд счел смягчающим обстоятельством ее многолетний добросовестный труд. Вот, кстати, про Буянову говорили. Там многолетний добросовестный труд не посчитали смягчающим обстоятельством, а здесь посчитали. Ну и в итоге вот 2000 рублей штрафа ей присудили. Понятно, что Хакимова здесь не является какой-то жертвой, как Буянова. Она, наверное, и не в курсе была вообще ни про наличие этой книги, ни тем более про то, что она естественно, если вы вводите какие-то списки запрещенной литературы, вы понимаете, что в таких школах, наверное, может быть такая литература, но скидывайте списки тогда какие-то. Но делайте какие-то перечни, заставляйте проверять, я не знаю. Это так, ну... Я не знаю, это то же самое, что посадить человека за то, что завтра я попрошу кого-нибудь листовку кинуть кому-нибудь в почтовый ящик с определенной литературой, и на следующий день человека посадят. Мне кажется, это какой-то бред просто. Директриса, что по библиотекам будет ходить, я не знаю, конечно, это такое. О себе. Ой, ну, я понимаю, да. Но, с другой стороны, тут единственный вопрос у меня остался, на который ответа нет в публикации. А кто донес? Вот опять же, не коллеги ли директора школы донесли на то, что эта книга там есть? Ведь наверняка сотрудник органов сам не ходил, не рылся, а кто-то реально донес. И это, опять же, продолжение той истории, что мы говорили выше. Отвечу на пару комментариев. Тут Рима пишет по поводу пенсии и как жить, если не работать. Тут согласен, конечно. Тут, понимаете, да? То есть я речь вел к тому, что надо давать скидку пенсионеру, прежде всего, за то, что как бы он уже все-таки не в возрасте, когда может 100% отвечать за свои слова и поступки. Понятно, что пенсия маленькая, в городах больших тем более сложно на эти деньги выжить. Нет проблем. Вот. Грянул Грэм не приглашает тех, кто поддерживает войну. Ну, в общем, мы тоже, мягко говоря, не приглашаем. На сегодняшний день такова ситуация. И зачем они нам нужны? То есть сделать вид, что мы тут, значит, типа объективные со всех сторон освещаем, ну, уже не те времена. Это уже не про объективность, конечно. Потому что маски сброшены, как говорится, забрала опущены, и идет борьба. Не, ну для меня такие эфиры, как, например, я не знаю, подуть Кучера, например, да, в рамках какого-то определенного проекта позвать условного, кто у нас из таких, я не знаю, позвать в Facebook идеолога такого провоенного, и Россия встает с колен Владимира Кобзона, я бы с удовольствием бы позвал и с ним бы поболтал. Мне кажется, исключать нельзя, я согласен, исключать эту вещь нельзя, просто не нужно как бы ставить самоцель, что мы должны там что-то уравновесить, позвали двоих противников, значит двоих сторонников, нет, вот этого нет. А так почему бы не поржать, уж простите, позвав какого-нибудь Кобзона, как ты верно заметил. Безусловно, как поржали, к счастью, нормальные умные люди, ну и поплакали одновременно, увидев того же Кучеру у Дудя, иностранного агента. Кучера — это просто показательный, образцово-показательный мем буквально, да, о том, как устроены головы у этих людей, которые считают войну справедливой и как там, Русь триединой. Но это уже другие гости Дудя. Ой.
Так, что еще? Фаиза просит нам позвать. Фаиз, видимо, Шейх Исламова вы имеете в виду. Ну, я не против. В общем, Фаиз нас смотрит, может написать, мы всегда рады. В общем, надо, чтобы Бастрыкин проверял литературу в библиотеках. Ну вот, я думаю, дойдет. Скоро будет что новости, по крайней мере, о том, что Бастрыкин лично проконтролировал стеллажи в деревенской библиотеке такого-то района, такого-то села. Дойдут они до этого. Маразм, он, как говорится, крепчает, и нет ему никакого предела. Дальше что? Ну, Как же... так, эту новость надо читать с такой интонацией. Ради Хабиров поднялся на 26 место в рейтинге влиятельности губернаторов. Очень влиятельный у нас губернатор. Влияет он в основном на посты телеграм-каналов, которые пишут с утра до ночи о том, как его скоро в отставку отправят. А глава Башкортостана Ради Хабиров занял 26 место в октябрьском рейтинге влияния российских губернаторов, составленном Агентством политических и экономических коммуникаций. По сравнению с сентябрем господин Хабиров поднялся, ну уж точно господин, поднялся на 3 позиции, набрав 6,2 балла. По мнению электронных баллов. По мнению авторов исследования, улучшение имиджа Ради Хабирова связано с форумом «Россия спортивная держава». Рейтинг глав субъектов основывается на опросах экспертов, среди которых политологи, политтехнологи, медиаэксперты и журналисты. Ну да, это «Коммерсант» пишет, к сожалению, вообще не подробно, да, тут надо бы писать, а что за агентство, вот это вот, ну, я примерно представляю, это все какие-то около администрации президента структуры, типа агентство стратегических инициатив, все вот эти вот РАН-Хиксы, Академии при президенте, наша БАКСУ, условно говоря, вот обслуживающие власть, какие-то структуры, занимающиеся там политологией, социологией. Опять же, чаще всего это лишь ширма такая, что они этим занимаются, фактически просто исполняют какие-то нарративы той же самой пропаганды. Но, надо сказать, эти рейтинги, они действительно считают, правда, опрашивают каких надо экспертов, то есть кого попало не опрашивают, и, соответственно, эта выборка в любом случае не является абсолютно репрезентативной, нужно это понимать. Вот Network спрашивает, а кто из губернаторов на первом месте? Кадыров, наверное, а дальше кто? Знаете, обычно Кадыров не на первом. На первом чаще всего Сергей Семенович Собянин, на втором губернатор Подмосковья, кто там, Громов, вот. А дальше идут уже вот плюс-минус Кадыров, Миниханов, какой-нибудь, кто там у нас эффективный губернатор ныне, я не знаю, там в Краснодаре кто-нибудь, даже не скажу. И вот эти вот бывшие охранники путинские, как правило, тоже они в первой десятке, но максимум в конце второй десятки. А Хабиров на 36-м месте. Ой, вру, на 26-м. Ну, это опять же больше теперь. Конец первой трети, да, получается, начало второй трети по рейтингу. Вообще, на что-то это влияет? Нет, конечно. Как бы просто вот рассказываем, есть такие рейтинги, чтобы было, наверное, не более того. Так, прошу прощения, что за звук у меня? Так, у нас время истекает, будем двигаться к концу, но у нас есть еще любопытные новости. Хабиров вчера торжественно открывал промышленный форум. У нас же форумов, если вы помните, достаточное количество в Башкортостане, и они у нас иногда возникают просто из ниоткуда, как черт из табакерки. Вот ты не ждешь, никто вроде не анонсировал, а он раз и возник. Промышленный форум, еще раз повторю, у нас открылся в Уфе на ВДНХ с 12 по 14 ноября он проходит, то есть сегодня и завтра его еще можно посетить. И вот там, помимо прочего, как сообщает канал ЮТВ, презентовали, знаете что? Беспилотный катер. Вот, казалось бы, ну, что тут такого? Вот у меня просто возник вопрос, почему катер? Почему не автомобиль, не какой-нибудь дилижанс, простите, там для доставки грузов? Ну, катер. Кто им и в какой ситуации будет пользоваться? Вот здесь новость такая, что катер, он крутой, наукоемкий, продвинутый, современный. Но в каких случаях и кем он может использоваться, здесь никак не указано. Очень уж нишевый продукт, на мой взгляд. Как бы у нас и навигация недолгая, сами знаете, да, ну и, в общем-то, по водоемам исчезающий малый процент населения передвигается, сами понимаете. Да, людей купается много летом, но вряд ли беспилотный катер будет заниматься спасением утопающих на пляжах. Так вот, чем он будет заниматься?
история умалчивает. Такой уж у нас промышленный форум, да, показываем какие-то изобретения, которые непонятно для чего нужны. Если там показывают что-то более полезное и нужное, опять же, я готов извиниться, если что, и об этом тоже рассказать. Но почему-то новостей таких я не нашел, хотя искал. Ну, Может быть, давайте, ты что-то видел, Женя? Две Поиски новости, новостей. они буквально каждая в одном Ты здесь? предложении, чтобы было понятно, где мы находимся. Ну, во-первых, АвтоВАЗ может обанкротиться без поддержки государства, долгов уже более 100 миллиардов рублей. По понятным причинам спроса нет, и все загрезитовано, а ставки растут, поэтому буква «Ж» у нас на АвтоВАЗе большая появляется. Вот. А вторая новость — это то, что в Пути, собственно, на, видимо, очередном каком-то суперфоруме презентовали, собственно, ноутбуки казанской компании ICL, вот, которые по характеристикам находятся далеко-далеко позади, очень сильно далеко позади от современности, а стоят они 140 тысяч рублей. Ну и, собственно, пояснили, потому что нету производства достаточного, а если нет достаточного производства, то как бы каким образом должен один конкретный ноутбук стоить там какую-то более-менее приемлемую сумму. Поэтому я так понимаю, что у нас что катеры, что ноутбуки, что все вот это либо профанация с роботом Федей, когда у нас какой-то актер, видимо, местного ТЮЗа ходил в костюме робота и изображал из себя Boston Dynamics, ну, либо это какая-то просто откровенное вранье, и катер у нас ну, такой автономный, я не знаю, что он может автономно делать. Ну, в общем, так или иначе, мне в этом верить не приходится. Ну и, собственно, можно посмотреть, как он выглядит. Он выглядит, конечно, но совсем не как что-то современное, не похоже ни на Теслу, ни на что-то такое, а ну, старое какое-то ведро такое. Ну да, так, при всем уважении, да, кажется, что сделан из таких позднесоветских материалов. Да. С точки зрения дизайна, с точки зрения... Может быть, прочно это все, может быть, это все удобное в пользовании, не знаю, да, но выглядит действительно не очень современно. Хай-тек такой вот, знаете, не возникает, глядя на этот образец техники. Хай-тек нам не нужен, да. Да. Что пишет Башинформ? Я взял на сей раз новость такую, знаете, вполне себе цивильную, что ли, такую нормальную, невозмутительную, вообще ни разу даже не пропагандистскую. И даже в некотором смысле удивительную, может быть. Потому что Башинформ с точки зрения политической целесообразности мог бы, наверное, об этом даже и не писать. В Зауралье археологи выявили более 100 неизвестных курганов. Значит, 32 памятника археологии, в состав которых входят в общей сложности 112 курганов, выявлены. Самый крупный могильник состоит из 30 курганов. Новые памятники обнаружены дистанционным методом на территории объекта культурного наследия «Достопримечательное место Ирендыкская земля». Осмотр на месте показал, что самые большие курганы достигают в диаметре до 40 метров и в высоту до 1,5 метров. Подавляющая часть из них расположена на высоких водораздельных террасах на участке от села Карышкино до села Ургаза. Несколько могильников, к удивлению ученых, были обнаружены в неожиданных местах, в низких, закрытых долинах и ущельях. Очень любопытно. Вот мне прям заинтересовал материал, потому что вот жили годами, да, люди на этих местах там сельским хозяйством занимались, но никто и не подозревал, что если посмотреть на это место повнимательнее сверху, то будет видна четко проявляющаяся гряда курганов. Они давно уже почти сравнялись с землей, но если сверху посмотреть, то видно, да, что полоса курганов, она как бы четко выделяется. И исходя из этого можно это изучение продолжить, понять, а к какой эпохе это принадлежит, а что за люди там жили. Вообще очень интересно, конечно, что кто-то этим занимается и эту информацию делает достоянием общественности, если хотите. Вот, посмотрите, тут снимки любопытные, часть из них вот у нас на экране продемонстрированы были. И тут заканчивается публикация тем, что историко-археологический ландшафтный музей-заповедник Ирендык, как и сам Баймакский район, можно назвать огромным историко-культурным пространством.
В древности оно было заселено, об этом свидетельствуют конкретные цифры. Здесь расположены более 800 памятников археологии, тогда как на территории всего Башкортостана зарегистрировано свыше 4000 археологических объектов, то есть 800 из 4000 в одном районе, в Баймакском, соответственно. Археологи отметили, что оцифровка предварительно показала наличие новых нераскрытых объектов и обещали поделиться новостями после проверки этих данных. Вот прям вот интересно, честное слово, лично мне, по крайней мере. Вот. Это же вроде как скифы, курганы делали захоронения, свободный человек пишет. Вот, это же явно, это речь о каких-то цивилизациях прошлого. То есть это не часть башкирской культуры, это не похоже, это никак не пересекается с обычаями. Может быть, предки башкира, может быть, вообще другие какие-то еще этносы, хотя этносами называть, наверное, неправильно, да, но народы древности, будем говорить, чаще всего народы, которые ныне в том виде, в каком они существовали, уже не существуют, условные скифы, да, конечно. Вот это, поэтому еще интереснее, а что это за наследие, что за люди там были, и что там помимо, собственно, костей есть, там, скорее всего, ведь что-то захоронено, если это представители нашего прошлого. В общем, изучите. Я вижу, что у нас плюс-минус одни и те же активные зрители. Я не знаю, помнишь ли ты, ну, наверное, помнишь те времена, когда был Минаев Лайв в начале десятых, и люди звонили по скайпу вот так вот поболтать, так скажем, включал Сережа в свои интервью. Вот нам бы этих прекрасных людей бы периодически подключать, вместе поболтать. Было бы здорово, если бы потом за ними не пришли товарищи из органов. Было бы максимально классно. Да. Согласен. Друзья, что вы об этом думаете, кстати? Пишите да, нам. Выключайте свет, и вот так без света, в полумраке, без лица, каким-то голосом в кружку что-то говорить. Ну, да. Вообще идея была бы клевая прям. Стабавовна пишет, что в Абзелиловском районе тоже есть курганы. 20 лет назад местные краеведы указывали на них. Прекрасно. Да, ну, надо полагать, что кто-то их уже мог видеть, конечно, и раньше, до 3D-съемки. Друзья, Женя на предложение еще раз, да, вы можете обсудить с нами, пишите комментарии. Я напомню, что вообще комментарии ваши нужны, всякого рода, даже негативные, даже критические. Я читаю лично, по крайней мере, и стараюсь отвечать на них. Вот вчера отвечал на замечания. Как-то кто-то писал, что когда я веду один эфир, можно уснуть, и я согласен, вот поэтому некоторые эфиры мы все-таки стараемся делать вместе. В общем, никто не отменяет ту идею, что со временем кто-то еще у нас из ведущих появится, потому что действительно одним и сложно тянуть эту лямку, это с одной стороны, а с другой стороны, ну, мягко говоря, надоедаем друг другу, да, ну, точнее, я вам могу надоесть, учитывая, что буквально каждый день мелькаю здесь. В общем, так или иначе, не сидим сложа руки, развиваемся, поэтому и вашу помощь также призываем делать, как минимум с помощью лайков и комментариев, а как максимум с помощью пожертвований, которые можно отправлять через сервисы Boosty или Donation Alerts по ссылкам, которые есть в самом начале описания к этой трансляции. Ну что, закругляемся. В 12:30 правозащитница Альмира Жукова. Готовьте свои вопросы. Один из самых откровенных и эмоциональных спикеров, в хорошем смысле этого слова, будет у нас в гостях. Давно ее мы не встречали в программах, поэтому будем очень рады. Ну а пока прощаемся, желаем всем чего? Всего хорошего. Будьте осторожны, на улице подморозило, вон говорят, да, минус там 1-2, вроде не сильно холодно, но может быть скользко. Поэтому берегите себя, будьте бдительны. Ну а мы вернемся в эфир очень скоро, следите за анонсами. Всем пока. Пока.